Ассаламу алейкум, друзья. Всем доброго времени суток. BMW E30 с двигателем от Mitsubishi Lancer Evolution наконец-то у нас поехала. Кто подписан на наш Instagram, YouTube канал, вы в принципе видели первый выезд, первый боевой выезд, как мы на ней немного повеселились. После первого выезда у нас выяснились некоторые такие недочеты, проблемы. У нас проблема с выворотом, с рулевой рейкой. Точнее, с самой рейкой никаких проблем нету. У нас проблема с выворотом. Колесо у нас, левое поворачивает сильнее на наружную сторону. И правое поворачивает меньше на наружную сторону, получается. То есть вправо руль у нас выворачивается меньше. И количество оборотов руля влево больше, а вправо меньше. Это следствие того, что предыдущими владельцами авто, кто устанавливал на нее эту рейку, там были кастомные крепления, рейка была неправильно отцентрована. Сейчас мы это все будем устранять. Также в ходе испытаний, в ходе настройки мы столкнулись с такой проблемой, то что у нас два бака топливных. То есть один у нас основной бак, в нем установлен насос на 150 литров в час с производительностью, и у нас противоотливной бак на 3,6 литра. В нем установлен АЕМовский насос на 360 литров в час, то есть это основной силовой насос. Так вот, топливо в основном насосе, в противоотливном баке греется сильно. Прям на руку сильно чувствуется, чуть ли не обжигает руку. Будем устранять эти моменты, будем придумывать либо промежуточное охлаждение, либо устанавливать топливный насос в основной бак, основной насос в основной бак, получается, тавтология. Вот такие вот дела. Что у нас еще? Плюс у нас не становится тяга стабилизатора в то место, где она была раньше расположена, то есть под двигателем. Придется ее ставить перед подрамником, перед двигателем и делать опять кастомные крепления. Плюс мы захотели сделать короткоходную кулису, но из-за того, что у нас мягкое соединение на коробке стоит большего диаметра, чтобы выдерживать большие нагрузки, тяга от ручки КПП, которая идет непосредственно к самому механизму выбора передач в коробку, она у основания вот так вниз ушла у нас, и за счет этого у нас получается короткий ход. И получается, что она трет об это мягкое соединение как раз таки. Сейчас я вам все покажу. Итак, начнем с рулевой рейки. Это у нас тяга стабилизатора. Вот здесь спереди мы ее будем крепить. Она будет у нас вот здесь располагаться. Раньше она шла вот здесь вот. Вот здесь на подрамнике. Но так как у нас сейчас стартер расположен снизу, он не позволяет нам расположить здесь тягу стабилизатора. Так что такие дела. Рейка у нас идеально оцентрована, прям по центру она стоит. И раньше она была смещена, оказывается, в сторону, но мы, когда разбирали машину, пилили подрамник, делали из него кастомный подрамник, на это не обратили внимания, потому что будем делать расчеты и выставлять все по центру, все как нужно. Итак, на правом колесе тяга рулевая, вот тут видно следы сварки, она удлинена. Причем удлинена она сантиметра на 3,5, на 4 может. Вот. С этой стороны и яблочко, и сам рулевой наконечник заводской. С этой стороны рулевой наконечник заводской, но тяга от яблочки удлинена. Этим они пытались как-то компенсировать развал схождения. Владелец Рашид говорит, что у него и раньше на предыдущем сетапе была такая же проблема с тем, что выворот в одну сторону больше. То есть количество оборотов руля в одну сторону было больше. Сейчас мы будем прямо по центру рулем выставлять рейку, потом отсоединим, полностью открутим рулевые наконечники, яблочки, выровняем колеса примерно на глаз для начала, чтобы потом уже точно выставить на схождение. И будем высчитывать, какую тягу сколько удлинять, какую укорачивать, что с этим делать. Проблема тут еще вот в чем. Как вы видите, колеса смотрят в разные стороны. То есть, когда машину поднимаем, колеса расходятся в разные стороны. Вот так вот.
Когда мы ее ставим на землю, опускаем полностью, они выравниваются. Видите, оба колеса смотрят в разные стороны. Из-за этой проблемы при ускорении, естественно, морда поднимается у машины, колеса в разные стороны расходятся, и при скорости примерно свыше 100 км в час машина начинает рыскать в разные стороны и вести себя как мощная турбовая переднеприводная тачка. То есть ее мотает по всей трассе туда-сюда. То есть она ровно, прямо плохо ускоряется. Ее можно удержать, она, в принципе, больших неудобств не доставляет, но и тем не менее это очень может сыграть очень злую шутку в какую-нибудь непогоду, когда будет скользко на дороге, машину может унести просто с дороги. Так что такие дела. Сейчас покажу вам топливную систему. Друзья, чуть не забыл рассказать про кулису. Это тяга, вы не смотрите на ее вид, это просто экспериментально для начала сделано. Потом эта тяга, естественно, будет красивая, там сварных швов не будет видно. Это мы для эксперимента из бушной тяги просто сделали ее. Так вот, в чем фишка? Вот здесь расположен, понизу вот здесь вот так вот идет кардан, карданный вал, примерно вот на таком расстоянии. Здесь на флянце КПП находится мягкое соединение. Вот оно, это мягкое соединение. Вот оно. Оно расположено вот так вот. Отсюда идет кардан, сюда. Здесь шток механизма выбора передач на коробке. И когда на самой кулисе рычаг вот здесь смотрит вниз, и в штатные места, когда устанавливается эта тяга, вот так вот примерно, она ни за что не задевает. То есть она себе туда-сюда, вот так вот ходит, все нормально. Но когда рычаг кулисы передач вот удлиняется вниз, ближе к кардану, и вот эта вот часть смещается сюда, у вас получается более короткий ход. Амплитуда движения ручки КПП меняется. Более короткий ход получается. Но за счет этого вот эта тяга опускается, вот я сделал даже отметки, она вот здесь вот опускается вниз и уже трет об само это вот мягкое соединение. Как я планирую это дело решить? Я просто сделаю вот эту вот тягу, именно вот эту вот тягу, дугообразной. То есть она будет вот здесь соединяться, просто вот так вот прямо идти и вот так вот наклоняться вниз. По идее, это должно решить проблему и не будет задевать. Кстати, мы ее намыли. Первый раз за год. Бедняжку эту помыли. Вот такая вот у нас тут красота. Ну, пока тут на стадии настройки, конечно, тут валяются всякие тюнинг-датчики, там, ШДК, вот этой катушки тут не будет, бронепроводов не будет, здесь будут аудюшные эти катушки зажигания, все будет по красоте проводов, и вот этого бардака не будет. Плюс мы закроем вот это вот, где моторчик печки, у него был заводской щит, но он такой выпуклый, мы сделаем из рифленого алюминия красивый щиток, заполируем его и притянем на место, и все будет по красоте. С электрикой у нас все проблемы, как сказать проблемы, все работы завершены, никаких проблем у нас не было, все работает идеально, четко. Салон у нас собран, все датчики, все на месте. Никакой лишней проводки нету. Килограмма 3, наверное, с этой машины я лишней проводки вытащил. Наши спонсоры. Вот так вот. И теперь, если вам что-то будет понятно среди этой паутины, постараюсь вам показать. Это основной бак. Вот этот квадратный, это основной бак. Это противоотливной бак. Здесь 26 литров топлива, здесь 3,6 литра топлива. Здесь находится АЕМовский насос, 360 литров. Здесь 150 литров Масума. Этот насос перекачивает топливо без остановки постоянно вот сюда, в этот бак. Вот его подача сюда. Вот это уже основное давление, которое идет вон на тот фильтр, оригинальный Мале. В нем стоит редукционный клапан. Излишки топлива он сбрасывает в обратку. Обратка с этого бака и обратка с этого насоса, который в противоотливном баке, они объединены у меня вот здесь вот в тройник.
И вот через эту трубку на быстросъеме она идет в основной бак. То есть слив идет сюда, с обоих насосов. Топливо у нас греется. Греется сильно. Мы этого не могли никак предвидеть. Так что, как мы планируем решить этот вопрос? Снимаем вот эту трубку, куда объединены обе обратки. Пускаем ее через медный радиатор. Придумаем какой-нибудь радиатор. Поставим на него электрический вентилятор маленький. Наверное, компьютерный какой-нибудь максимально большого возможного размера, который продается в магазинах. Эту трубку пускаем в радиатор. С радиатора уже охлажденное топливо будет сливаться в основной бак. По подсчетам 150 литров в час качает этот насос. Если 150 делить на 60 минут, получается 2,5 литра в минуту. Получается, Масума прокачивает 2,5 литра топлива в минуту. То есть он в 3,6 литровый бак за минуту прогоняет где-то на 80%. За 1,5 минуты он его прогоняет полностью. То есть он весь объем в противоотливном баке обновляет. Плюс обратка с этого же бака, то есть с насоса, который установлен здесь, мощностной насос, она же тоже льется в противоотливной бак. То есть обе обратки у нас будут подаваться, весь горячий бензин у нас будет подаваться в радиатор, там остужаться, сливаться в основной бак. Так как в основном баке количество топлива больше, и он сам размерами больше, топливо всегда будет намного холоднее здесь. И вот это вот холодное топливо будет подаваться у нас в противоотливной бак. Не знаю, как это сработает на практике, но по моим расчетам, если брать примерно радиатор от печки медной, от десятки, получается, если перевести количество выделяемого тепла расчетное 60 градусов, в киловатты их переводим, по моим расчетам за 5 минут все топливо, то есть 28,5 литров топлива из основного и из противоотливного бака, за 5 минут должно остудиться с 60 градусов до 22. Вот такие расчеты у нас. Посмотрим, как это будет работать на практике. Если это не сработает, если это нас не удовлетворит результат данной конструкции, противоотливной бак мы полностью убираем. Основной бак, в нем делаем противоотливную систему, погружаем силовой насос туда и все равно ставим охлаждение на обратку. То есть обратка все равно будет сливаться обратно в бак остуженной. Посмотрим, как это будет на практике. В любом случае, друзья, я вас буду держать в курсе. Мы будем продолжать съемки, если вам это интересно, конечно. Интересно вам это или нет, я, конечно, могу судить только по количеству ваших лайков, комментариев и вашей поддержки. Так что всем удачи, друзья!